Доброго дня! Хотел бы сегодня поговорить о нашей поездке в Шереметьевский приют для собак. Что могу сказать? Съездили, посмотрели. Очень много хороших собачек. Ай, мой хороший. Стой, Никита. Хороший мальчик. Вот князь, про которого я говорила, у которого был намордник, который месяц в наморднике ходил. Вот, хороший мальчик, вполне адекватный. Посмотрите, любите. Смотрите, какой он стал. Какой он был и какой он стал. Вот кто, какой человек мог выкинуть его. Смотрите, какой хороший мальчик. Давайте с ним прогуляемся, сейчас посмотрим, да? Вот. Очень мне понравилось, как смотрят за собаками. Все на высшем уровне. Про Марика надо, вот который, вот этот, помните, Машкинский, самый сложный, вот мужик. Да, сейчас мы сделаем. Марика надо обязательно, это наш прогресс. А это дура. Вот это были волонтеры, которые на самом деле занимаются собаками, очень хорошие люди, дай бог им здоровья. Здесь находится место для выгула. Огромное поле, посмотрите, где собаки могут гулять. С собаками гуляют 2 раза в день. Обязательно, это обязательное условие здесь. Множество построек именно с вольерами. Есть здание со 2-м этажом, где содержатся собаки, соответственно, там очень тепло. Артем, сними строительство. Вот посмотрите, пожалуйста. Вот обратите внимание, вот девочка вообще постарела. Смотрите, какая моська у нее седая. Вот люди, да, звери, выкинули такую собаку. Смотрите, какая она адекватная. К моему ребенку, вот мой ребенок стоит, и все нормально, да, она к нему адекватна. Это просто, это бабулечка, видите, она седая, какая хорошая девочка. Взяли и выкинули. Разве могли так сделать люди нормально? Нет, это, наверное, не люди, уже они люди. Да? Такой маленький. Ну, тебя заберут куда-нибудь, любящий хозяин. Это кто у нас? Ой, вы мои малыши, а кто тут такие сидят в ушастике? Хорошие. Иди сюда. Иди, малыш. Иди. Идем. Артем, вот Сейчас. Да. Малыш. Ты моя зайчик. Да. Ну что? Смотри, какая у него, смотри. Бросает. Дай Малыш. лапу, дай. Дай лапу. Хватит. Ну все, успокойся. Добрый. Да. Ой. Какой красивый. Добрый Зюка. Ну ты, ну да. Ой, какой умный. Что такое? Дай лапу. Дай лапу. Ой, ты хороший. Да подальше держи. Да.
Какой большой. Это питбуль, на бои выставляют, хотя валиногу и 12. Иришка, да. А это кто? Это Дейзи, девочка Дейзи. Я хотела ее взять. Смотри. Он там скажите, но всех давно давай разбираться, Ох, какой красавец. Гек? Гек, это Стив. Привет. Ребят, посмотрите, каким кормом кормят. Это корм премиум класса. Он давно как бы популярен в Европе. Привет. Это очень офигенный корм. Саргоночка, ее брали хозяин, как взяли ее на пристройство, потом отдали. Вот это? Вот это? Это девочка, Саргоночка. Привет. Боня, Бонечка, хорошая девочка. Отдали в красном стрессе она была. Здесь она уже нормально стала. Да. Это гуман, такой гуман. Туман или гуман? Ну, он старенький, посмотрите, он старый очень. Потому что у него, да, мордака седая. Хороший, любимый мальчик. Да. Ну а ты что? Боня, девочка. Маленькая моя, не могу, Смотри, они так хотят домой, ребят, заберите кого-нибудь, пожалуйста. Пожалуйста, посмотрите, какая хорошая, Бонечка, вообще ласковая маленькая девочка. Дайте я зайду к ней. Подержи. Хорошая маленькая девочка. Да. Красавец. Стоят кондиционеры, стоят пушки. Ребят, посмотрите, 23 градуса, здесь обогреватели, здесь пушки, и здесь есть кондиционер на случай, когда летом жарко, включают кондиционеры. Что такое? Ты кто такой? Съездите. Если есть возможность, съездите, посмотрите на это все. Если есть возможность помочь собакам, помогите, привезите что-нибудь. Если же нет такой возможности, то просто погуляйте с ними, если не можете вы их взять к себе. Если же хотите взять, то я вам могу сказать, собачки все очень хорошие. Спасибо вам. Спасибо, кто откликнется, кто посмотрел это видео, кто писал какие-то отзывы.